общем, ветер усиливается, холодина. Наташины цветы пока здесь, а на ночь я их домой занесу. Боюсь я за них. Упала тут у меня это самое цветочки. Домой занесу на ночь. Пока не было заморозков, но ожидаются заморозки. Ожидаются заморозки. Вот. Вот отсюда вас сниму. Вот он, бык. Вот он, бык. На земле пасется. Вот он. Здесь хорошо его видать. Он дальше не может. Уже все корни. Он уже не орет, не кричит. Вот. Стоит. И рядом птица там, ворона или кто ли. Сороки или грачи. В общем, снег повалит и в снегу, наверное, будет стоять. Орал он эти дни, день-два. Под дождем, под проливным полностью простоял. И теленок там вдалеке. Ну, у теленка, не знаю, может, трава есть. Не вижу отсюда. Этот бык на голой земле стоит. Все вывел круговую, где он мог достать. Нету. Все. В общем, подняла я мужа, сказала. Может, он там телефоны знает, чтобы позвонить. Не знаю, ничего он не звонил. И пастуха прогонял коров пастух, чтобы он предупредил эту. Хозяйка же выгоняет корову в пас, что в каком состоянии стоит бык, чтобы его перевели на новую траву. Тут травы-то вообще хорошей травы полно. Да напоили. Ой. Я такое чудо еще не видела. И я не могу подойти, потому что случись что, это не мой огород, не мой это самое бык. Вот травы море. И стоит на голом пятачке. Уже, и не орать он уже не может, он вообще не орет. Стоит и все, корни там выедает, это высматривает бычок. И второй бык я тоже не знаю, там в каком состоянии, есть ли трава или нет. И второго не знаю, а здесь вот хорошо видать. В общем, предупредила. Пастухи знают. Корову они, там поди еще не одна корова, выгоняют. Вот, пас. И должны отреагировать. Я на это дело смотреть не могу. Я вчера все думала, что их там приставила. Это самое, сильно я не это. Вообще сама не выходила сильно на улицу. Выбегу да зайду. Но с вечера посмотрела. Бык стоит на земле. Я тут сделала эту досками, короче, тут это щавель. Щавель маленько прополола, немного. Тут у меня еще подсолнечки есть. Вот. И дощечки нашла. Дощечки тут покопала. И вот пока ходила вот здесь вот по земле, я прям это плохо было сыро ходить, неудобно мне. Тут все ноги грязные, вязли. Вот. Но все равно я вот это. И все за этим быком. Думаю, господи, все. Когда придут, его переставят-то. Вот. Все это посматривала. Тут нифига. Так на ночь он и остался, никто его и не поил, и мычать он перестал. Перестал мычать. Он не может мычать, потому что воды не пил. Долго, видать.
Ой, как мне нравится. Вот. Простенько и загорожено. Вот. Остается, вот, мне надо около стайки там разобраться с травой. И это... Плохо у меня нету этой, как она, газоновой травки, я бы там подсеяла бы. Хорошо. Просто полено взяла, да сделала. Это я не знаю, трава. Я здесь, наверное, посажу какие-нибудь цветочки еще натыкаю. Тут же у меня петунька еще есть. Да, посажу, если эти цветы плохие, то вырву и петуньки останутся. Так я сделаю. И посадила, вот, я это укореняла, пробовала. Не знаю, что получится, сколько я пробовала, у меня никогда не получается. Тоже огородила так вот, чтобы не это, самой не наступить, и чтобы знать, что это такое, где растет. Никто не затоптал, ни коты, никто. Яблонька. Одна из яблоньки, не знаю сорт какой. Вот. Все. Холоднее встает. Заморозков не было, но встает холоднее. Ветер холодный. Так что все еще в ожидании. Все сыро, все вымочило. Проливные были дожди, сейчас ветер. Со вчерашнего дня похолодание такое вот, что в ожидании заморозков. Вот. Сыро. И жду, когда с быком разберутся, не могу. Я места себе не нахожу. Надо гусям травы нарвать. Сейчас пойду я гусям травы рвать. Вот что. Сейчас. Гусям травы надо нарвать. Там у них есть, но старая. Да, конечно. Да. Трава-то есть. Вообще-то трава есть у них. Трава есть, свекла есть, зерно есть. Есть помещение, куда сухо заходить. Ага. Сейчас. Вот такой вот денечек. Утро холодное. В общем, просыпаюсь рано, смотрю за погодой. Погода все хуже. За своими растениями смотрю. Вот. Думаю, как что укрыть, как что. Вот. Что-то сохранить. Считай, все посадила, но можно еще, если вымерзнет, то повторно что-то подсеять можно. Насколько эта непогода продлится. Вот этим вот занимаюсь, хожу. Вот замучал. Бычок замучал. Голос подал. Нет, еще даже вот до коров сейчас должны выгнать. Нет, до сих пор никого нету. Может быть, они хоть живые, нет? Господи, у меня уже мысля пришла. Потому что как так оставлять это самое животное на земле? Ой. В общем, пастухам я сказала, обратят внимание. И кукушка закукала.
Ну точно. Дай Бог, чтобы все хорошо было. Господи, помилуй. Только сказала, а живые нет. Кукушка закуковала. Ой, ой, ой. Ну, это, конечно, совпадение. Дай Бог, чтобы все было хорошо. В общем, разберутся с быком. Переставят его. Поле травы. Только переставляй. Ой, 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 ой. И в самую непогоду не подходят это самое к быку. В общем, варить я сегодня буду уху с речной рыбы. Вот ее отставила, рыбку. Всякая разная. Чё? Наташка газонокосилку купили. Ну, слава богу. Нате, рыбки, нате. Нате, ешьте. Где там, кто еще? Не триммера, а газонокосилку. Ну, поняла. Как машина. Да. Ну, вот хорошо, пусть. Вот они купили. Это все забрали, а семена, блядь, оставили. Ну, ничего. Много поди семян купили. А? Много семян они купили. Да нам покупали они. Ну, если это, то ничего, кабачки. А если еще что-то взяли, только... Я про что говорю. Ну, молодцы, раз газонокосилку, значит, дело будет у них. Это мне нравится, хорошо. Молодцы. Наталья вообще, смотрю, занялась она этим садом. Нам цветы такие хорошие, он это самое. Молодец. Так, ну все, наверное, хватит. Хватит на уху, а то я убираю рыбу. Еще сколько будет. Или пожарить. По земле. Привязанный он и отвязаться не может. И силы уже у него нет, по-моему. Ой, ой. Хоть МЧС не вызывай. Не знаю. Пока пастуху я сказала, чтобы предупредил, потому что корову должны выпасывать. Вот. Не знаю, кто хозяин, кто-то тут рядышком. Ну, на огороде находится вот за это, где дачники их. Думаю, скорее всего, нету дачников. Второй теленок. Там не знаю. Но, походу, в таком же состоянии. Не знаю. А здесь вот. Вот он бык. Вот он бык. Вот. Веревка достает до грязи. С метр туда дальше. Ничего нету. Уже с корнями все выедает. И второй теленок, походу, также ест. Столько травы, переставляй. Ой, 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 ой. Бедный бык. И без воды. Здесь воды нету. Не знаю. Сейчас время 10 часов. Как еще достучаться до этих? Не знаю. И поить мне самой я не пойду, потому что мало ли что с быком. Может это самое.
Туда подходить я не буду. Пастухов предупредили, что этот бык в таком состоянии. Ой, не могу, у меня аж сердце замирает. Ладно, пошла я батуна, чесночка зелененького в уху. Жареную морковочку. В общем, варится у меня уха. Варится уха. Сварила я уху, доваривается вот со свежей рыбки. Вот она уха. Вот. Сейчас муж пошел хлеб свежий покупать в магазин. И будем есть уху. Вот. Сегодня у нас уха.